Рада приветствовать вас, дорогие подписчики и гости канала. С вами Мир полезностей. И сегодня я хочу вам рассказать, как обернутый в ткань имбирь выведет слизь из легких за одну ночь. Он буквально спасет вас от кашля и мокроты. Он не имеет побочных эффектов, но его нужно тщательно подготовить к использованию, особенно для детей с чувствительной кожей. Постоянный кашель может испортить вам день и ночь, отвлекая от более насущных проблем или не давая выспаться. И у маленького ребенка, чья иммунная система может быть еще недостаточно сильна, хронический кашель может перерасти в более серьезные болезни. Для лечения хронического кашля врач, скорее всего, назначит сироп, не упоминая о возможных побочных эффектах и долгосрочных осложнениях после таких фармацевтических средств. Два ингредиента – декстромethorphan и кодеин, обычно встречающиеся в лекарствах от кашля, могут вызвать головные боли, бессонницу или мигрень. Существует альтернатива типичным лекарствам от кашля, и найти ее можно не в аптеке, а в собственном холодильнике. Смешайте мед, оливковое масло, муку и 1 столовую ложку свежего натертого имбиря. Нанесите эту смесь на салфетку или ткань, вокруг которой затем обернете полоску марли. Затем приложите эту марлю к груди или спине и закрепите с помощью лейкопластырей. Взрослые могут оставить средство на ночь, но имейте в виду, что это может вызвать чрезмерное потоотделение. Детям его можно держать до 3 часов перед сном. Имбирь и мед тысячелетиями используются как эффективные средства для лечения различных заболеваний, а в случае сильного кашля еще раз доказывают свою эффективность. Но не забывайте о возможной аллергии на отдельные ингредиенты и обязательно посоветуйтесь с врачом. А вы когда-нибудь пробовали такое средство? Важно, что вся информация носит исключительно информационный характер и не заменяет консультацию, диагноз или профессиональное медицинское обслуживание. При возникновении проблем со здоровьем немедленно обратитесь к профильному специалисту. Берегите себя и свое здоровье. А у меня на этом все. Я надеюсь, информация для вас станет полезной и познавательной. Подписывайтесь на канал Мир полезностей, ставьте лайки и пишите комментарии, а также не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы получать уведомления о новом видео. Ну и до новых встреч, мои друзья. Всем пока-пока.